сегодняшний наш вечер называется так просто и незатейливо, друзей моих, прекрасные черты. Под праздник в золотую рыбку я превращаюсь без труда. Сын попросил, купи мне скрипку, лечу счастливой туда, где контрабасы и валторны, как манекены у стены, в бездушной тишине просторной, неслышной музыкой полны. Не просто мне уйти отсюда, здесь держат струны и века. Я покупаю сыну чудо, принцессу спящую пока. Несу души своей улыбку в футляре запертом. Щелчок, пусть в трудный час протянет скрипка к тебе свой ласковый смычок. Когда отца в 37-м оклеветали и забрали, все наши книги под окном свалили, место подобрали. И рыжий дворник под пятой, при всех арестах понятой, сонеты Данте и Петрарки рвал на вонючие цигарки. Осколок солнца догорал, из труб печных летела сажа, и снова Пушкин умирал, и Натали шептала: «Саша». Под вечер острывания я к небу приколол, и в рощу на свидание к своей весне пришел. Передо мной торжественно и призрачно возник прозрачный образ женщины, возлюбленной двойник. Только я не встревожу упреками вас, ни о чем не спрошу. Догадаюсь, что напрасно я в вежливом холоде глаз отыскать все чего-то пытаюсь. И в непогоду я по Праге бегал, и мне казалось, что я вновь рожден. И были вы между дождем и снегом, а я был между снегом и дождем. Друзья, как крылья со спиной, опять прощание, куда вы? Друзей моих прекрасные черты появятся и растворятся снова.